Всем привет, это уже второе видео, посвященное вот этой вот клавиатуре. Выходит это видео спустя, наверное, где-то 3 недели, пока мне все дошло, пока я все сделал. И что я вообще хочу сказать спустя это время, что случилось вообще с этой клавиатурой. В принципе, с ней ничего особо такого-то не изменилось внешне. Вот, но что я вообще сделал? Я сделал первое, что я сделал, я ее, ну, как это называется, промодил, прокачал, улучшил, так сказать. Заказал я себе шумоизоляцию, бипласт, смазку и оринги заказал на кейкапы. В целом, что я могу сказать по всему этому проделанному моему опыту, так сказать, небольшому такому. Это моя первая клавиатура, которую я прокачивал. И также я еще вот такой вот провод себе заказал, тоже чтобы все выглядело. Конечно, с цветом чуть-чуть я не угадал, потому что клавиатура темно-синяя, а это вот такой голубой цвет. Вот, но мне в принципе нравится. Что я вообще делал? Прокладывал я вот такую вот шумоизоляцию вообще. Она стоила где-то рублей 300, ну тут она очень большая и очень тяжелая, я так скажу. И бипласт. Бипласт, конечно, у меня не осталось. Вот. Но там чуть-чуть я брал, в принципе, мне хватило. После этого я ее начал смазывать. Ссылочка вот на все, что я заказывал для этой клавиатуры, будет в описании. Я заказывал себе вот такую вот смазку. Не знаю, по отзывам писали, что она хорошая. Ну вот. Тут ее еще очень много осталось. Можно будет еще много клавиатур смазать, если я буду. И заказал вот такое вот еще масло, или как называется оно, точно я не знаю, для пружинок. В целом, что я могу сказать про смазку пружинок, что со смазкой пружин, что без нее все одинаково, поэтому в этом весь комплект стоил 1300 рублей, без масла вот такая вот стоит на рублей 700. Но я уж решил взять все, чтобы прям было все по красоте. И вот такие вот две кисточки. Вот, очень хорошие, мягкие вот они. Все прям мне понравилось. Потратил я на смазку, наверное, где-то... Сколько я потратил? Часа, наверное, 3, может даже больше. Очень, конечно, это такая муторная работа. Может. В целом, что еще? Оринги. Вот, проложил оринги. Сейчас я покажу. Сейчас я достану пуллер. Так, сейчас я достану. Как я вообще заказал? Сначала я заказал оринги с Алиэкспресс, но они мне так и не пришли. Потом я заказал их с Озона. С Озона они пришли намного быстрее. И их оказалось немножко... Ну, если бы я прокладывал по одной штуке, то их хватило бы на всю клавиатуру. Но из-за того, что одна штучка никак она особо не влияла, я начал прокладывать по две. Не знаю, там если видно, тут лежит по два ринга, и это дает эффект. Сейчас я покажу. Вот, допустим, вот с двумя, вот без них. С двумя, без. Поэтому я проложил именно вот эту часть, вот эту вот всю часть небольшую, которую я нажимаю чаще всего, по два ринга. Здесь вот, тут их вообще нету. Я жду, пока мне придет с Алиэкспресса, и тогда уже буду прокладывать и оставшиеся. В целом, клавиатура стала намного тише. Что вообще повлияло на нее? Повлияло на нее эта вот смазка. Она дала самый большой эффект. Прям больше всего начало заметно. Шумоизоляция, вот эти вот оринги. Ну так, чуть-чуть оно помогло, но в купе со смазкой это дало очень хороший эффект. И, ну что теперь? Покажу, как она тайпит до и как после.